Когда Николай II создал Организацию Объединенных Наций, то предполагалось, чтобы при ней был финансовый механизм, регулирующий отношения экономические между странами при поставке он, он, он Лигу наций создал. А Лигу наций потом переименовали в ООН. Так вот. И для того, чтобы упорядочить экономические отношения, для этого вот этот финансовый механизм и должен был работать. Но предполагалось, что учредителями станут много разных стран. Но по факту оказалось так, что Николай II вывез просто больше всех золота для создания. И поэтому так получилось, что именно Николай II стал ее основным учредителем на 88-80%. То есть Россия в лице Николая II. Поэтому, то есть то золото, которое вывозилось туда, оно хранилось еще со времен Александра II в Испании. Дело в том, что Александр II все время оказал Аврааму Линкольну помощь, послал туда две эскадры, Тихоокеанскую и Атлантическую. Авраам Линкольн в свое время уже начал войну с Ротшильдами и национализировал Центробанк, и поэтому у него начались ну, очень хорошие отношения в стране. Но Линкольн был убит, а Александр II уже смог сосредоточить золото. И это золото уже лежало в Испании. Ну а потом. Когда Александра II убили, Николай II уже понимал, что вывести его тоже будет проблематично сюда. Он поэтому решил, что лучше уже его вложить а в эту структуру. Откуда это золото в Испании? А это Александр II вывозил с территории России. Он создал российско-американскую компанию тогда. И Александр II хотел с Вавром Линкольном много работать на будущее России и той Америки, которая тогда уже работала без... Но Ротшильды опять убив Линкольна, захватили свои руки Центральный банк Америки, и в Америке начался спад. А это золото уже из Испании тоже проблематично было увозить в Россию, поэтому Николай II решил это золото просто взять и вложить в учреждение Федеральной резервной системы. Хотя она так не называлась, она должна была просто называться структурой финансовой при Лиге нации». Почему он ну, обратно, нет у нас сейчас фактически этих процентов, как так получилось, и почему он их не вернул, эти деньги? Он не успел, потому что как только Федеральная резервная система оказалась в руках Ротшильдов, о чем, кстати, после, перед смертью жалел президент Вильсон, что он им в руки отдал это все, и золото русское отписал, и саму систему частной руки передал, но было уже поздно, они развязали Первую мировую войну, только из-за того, чтобы во-первых, не платить никаких процентов, а во-вторых, просто чтобы уже ее просто прикарманить. И убрать свидетеля. Ну а свидетель, то это был, естественно, основной Николай II. Почему они, собственно, и отдавали приказ после революции, чтобы обязательно его убить? Так как им не нужно было э оставлять после 7 только свидетелей, но и искали они в основном бумаги. Почему взбучку давали тому же Ировскому и всем остальным, куда делись бумаги, а те не понимали, о чем речь. Потому что и так семья исчезла, а во-вторых, еще и с них требовали... А никто не знал, что мать Николая II положила эти бумаги просто в один из швейцарских банков. Хотя этих комплектов было несколько. И поэтому эта тайна, она скоро, в общем-то, и будет спасительной для России. Скоро все станет Головы на ноги, и Россия не просто получит свою долю, но она будет ею пользоваться так, как не, не как да, а всему миру от этого будет только польза То есть Россия, вся, все государство фактически является ну, собственником. Да, собственником, вот этих, да. Почти, просто это 90%. надо всего лишь. Надо, надо нашему президенту, просто не боясь, заявить свои права, создать специальную группу при Совете Федерации при Госдуме и потребовать официально через МИД для, официально, что пускай срок закончился в том году аренды, все, давайте, ребята, отдавайте деньги. И не только деньги, ведь по ним была назначена ставка Либор. Это 4% в год должно была отчисляться России ежегодно от пользования этой финансовой системой. И эту ставку, естественно, никто не платил. Но вы представляете, что такое ставка 4%, 4 от такого количества денег в мире? И даже когда в 2011 году произошел скандал в банке Барклай в голландском, то там произошло следующее. Нашлись некоторые менеджеры, которые увидели, что из прибыли банка уходят деньги куда-то, и непонятно куда. Они решили не отчислять 4%, а немножко меньше. А у Ротшильда у них есть свой компьютер, который сразу засигналил, что не перечисляется столько, сколько надо от прибыли банка. Естественно, вся эта ставка не перечислялась. Естественно, они вмешались и тут же убрали как президента банка, так и 14 менеджеров. А просто мало кто в мире знает, что у Ротшильда это надмировая структура, которая уже даже один ФРС только напечатал 25 биллионов долларов. Естественно, вся, вся планета столько не стоит. Естественно, они стали над всем миром. И теперь уже всему миру диктует любые условия. И поэтому в их планах, например, если стоит разрушение какой-либо страны, они ни перед чем не остановятся, потому что фактически у них весь ресурс финансового мира. Но можно это остановить, только забрал у них вот этот ресурс. Что сегодня по силе России?